Hello, everyone, Всем добрый and thank день. you for your interest Спасибо in за ваш reading. интерес к My сновидению. name is Renata Меня зовут Perez, Рената and I'm an Мирес, и apprentice я of Carlos ученица Карлоса Castaneda, Carol Кастанеды, Ticks, Кэрол Тикс, Florinda Флоринда Донор Донор-Грау Таsh и Тайши Abelar. Абеляр. And I am И я here поделюсь with с a вами very simple очень простым exercise упражнением из from the тех, work of которым Carlos обучал Castaneda Карлос about Кастанеда, conscious которое dreaming. связано с осознанным сновидением. What is conscious dreaming? Что такое осознанное Very сновидение? simply, it's when Очень I'm просто. in a Это dream, когда я when нахожусь I'm в in сновидении. or Обычно слово it's usually «сновидение» defined подразумевает for me ночное sleeping сновидение, dream. и я And I'm осознаю свое aware of существо, either my being, which might его be light. легкость. I might feel Вероятно, я буду myself чувствовать light. I себя feel очень myself легко, moving чувствовать, как я around. двигаюсь, And перемещаюсь, I'm и aware я of a осознаю, где я landscape or a нахожусь, scene какой or other пейзаж, things какие thinking. сцены I'm вокруг меня aware of и it. какие существа. Being Я aware of it осознаю это. then allows me to То, что я remember the осознаю dream. этот It сон, makes позволяет the мне dream потом a его memory помнить. in В моем me. мозгу остается воспоминание об этом сне. Obviously, unconscious dreaming Очевидно, что is the opposite неосознанный of сон– that. это You полная don't have an awareness that противоположность. you're Вы не in a dream. осознаете, что вы You во don't have сне. awareness У вас of нет your осознания самого being in the себя, dream. своего существа во And сне, therefore, generally, и, как you правило, don't вы не remember. помните сон. It's very interesting Очень интересно because то, что Carlos все учение Castaneda's work Карлоса is Кастанеды based upon основано experience. на очень простых принципах. And one of the basic И один из principles самых is базовых that in принципов– this world, in это this то, life, что we в этом have a мире, в этой physical body. жизни у нас есть In физическое addition to тело. this physical body, Кроме этого we физического also have тела, у нас a также есть dream тело body, an сновидения, ethereal эфирное body, тело, an energy энергетическое body, an тело, invisible невидимое body, тело. but Но it can be его felt. можно чувствовать. This Это dreaming body is энергетическое with us тело находится рядом с нами 24/7 all the time. 24 It's часа в with us сутки, in our 7 дней в waking state, неделю. it's with Все us время. in our Оно с нами, dreaming когда мы state. бодрствуем, и оно с нами, And if когда мы we want спим. to И learn если мы хотим how to научиться, be как more лучше conscious осознавать в состоянии in our сна, sleeping то dreaming давайте state, научимся осознавать в состоянии then сновидения let's наяву, learn how в to be сновидении со своим conscious in our энергетическим телом, в dreaming состоянии wake state бодрствования. with our dreaming Потому body. что тогда Because эта then осознанность that автоматически перейдет consciousness в will наше pass ночное automatically сновидение. to our sleeping dream. So that's what we И have вот что designed мы for you. создали для It's a very вас. simple Это exercise. очень We простое hope you'll enjoy упражнение, it, и мы надеемся, что оно but вам it is going to be понравится. done in Но a оно будет waking проведено state. в состоянии It is going to бодрствования. connect you Оно to соединит your вас с dreaming вашим body, энергетическим телом and и даст it вам will give you a мгновенное ощущение связи momentary с connection to вашим your dreaming энергетическим body телом to the point до такой степени, where you will что вы begin будете to perceive воспринимать, что that you находитесь во are in a сне, dream. в сновидении You are in a наяву, waking dream, но все же but you в are still in a сновидении. dream. So, let's begin. Итак, давайте начнем. Carlos told us that we reach Карлос our говорил нам, что мы dreaming легче всего body most достигаем своего easily энергетического when тела, our brain когда is наш мозг silent, находится в when we stop тишине, thinking когда about мы our перестаем думать о bills or наших our счетах или наших boyfriends or our бойфрендах, partners или or наших where we're going to партнерах, put или our в какую children to школу нам лучше school, отдать the своих cleaners, детей, или etc., про etc. уборку и так далее, и так It's далее. quiet. Просто когда наш мозг And so what находится в he taught тишине. us apprentices И is он that we научил нас, quiet своих this side of учеников, ours что мы through приводим свой kinesthetic ум в movement. состояние We're тишины going to через use кинестетические kinesthetic движения. movement Мы now. сделаем несколько Put our кинестетических attention on our движений physical сейчас. body Перенесем because свое внимание на this is физическое quiet. тело, потому It's что оно noisy. находится We're в going to put our тишине, а attention ум here. шумит. И We're мы going to перенесем наше quiet our внимание в mind. тело, и Put it это затем down успокоит closer наш to our ум dream. и перенесет нас намного ближе к нашему So, телу сновидения. could you please watch this Сейчас video? посмотрите, Andrei пожалуйста, видео, Kostin на котором will Андрей do Костин a сделает movement called движение, Infinity которое Breath. называется «Дыхание And stand up бесконечности». and do it along with Встаньте him и сделайте это several вместе times. с ним несколько You'll раз, чтобы begin to get a почувствовать little bit more себя в большей silent тишине и so начать that you can ощущать begin to свое get to your тело dreaming в body. сновидении. And if И you если вам need more понадобится practice остановить это видео after и сделать this эти video, движения еще you need to несколько do that раз, movement чтобы several more погрузиться в times еще to fall in большую silence тишину, and be пожалуйста, conscious. сделайте это. But right now, И теперь let's watch Andrei давайте Kostin. наблюдать за Андреем. Сначала мы разучим движение, а затем дыхание. Итак, мы встаем в стойку тенсегрити, ноги на ширине плеч, колени немного согнуты. Руки опускаются вниз, поднимаются до уровня лопаток, затем переводятся из-за головы на уровень лба и вниз, затем по кругу поднимается вверх. Вот и все движение. Давайте повторим его вместе с дыханием. Чуть идет вдох. Здесь задержка. И отсюда
Выдох. Давайте сделаем еще раз. Руки назад, вдох. Задержка до уровня лба и выдох. Здесь можно посмотреть на звезды сквозь пальцы. А сейчас вы можете поставить это видео на паузу и поделать его несколько раз в свое удовольствие, а затем включайте видео обратно. Okay. Хорошо. So you're Итак, вы standing. стоите. You just Вы только что practiced moving. закончили практиковать движение. Now what I'd like Что я you to попрошу do, вас сделать сейчас? you're probably in a Вы, safe, наверное, в том secure же place. You're самом probably знакомом, безопасном месте. У себя дома, Find a в квартире. place in your home Найдите в or этом доме или property квартире that you usually место, don't sit in. где вы Don't не sit in. сидите обычно, Not your sofa, и not your пойдите и bed, not сядьте your там. chair, not your Ни ваш couch, диван, ни not ваша any кровать, ни space, ваш not your стул, ни corner, not кухня. your middle room. Next Какое-то нейтральное место. just some place you don't usually sit in. Может быть, в Please углу, go sit in that space может now. быть, посередине комнаты. Неважно, просто какое-то место, где вы обычно не Arrange сидите. yourself. И, пожалуйста, сядьте в этом месте удобно, Just arrange yourself in this устройтесь удобно. Now, let's close our eyes. Let's just follow the instructions. Итак, закроем глаза We и want будем you, просто следовать with your инструкциям. closed eyes, Я хочу, чтобы вы были с create закрытыми a глазами, clearing picture на слух of the воссоздали space. картину пространства, в котором вы So listen находитесь. to the birds in the trees. Прислушайтесь к пению птиц на деревьях. You might listen to Может the быть, вы hum of the услышите bee. гудение You холодильника. might listen to your Может быть, вы neighbors. услышите, как разговаривают ваши And соседи. you'll hear the cars. Может быть, услышите машины, проезжающие You might мимо. hear the rain. Или дождь, который идет снаружи. You might Или hear the собак, dogs которые on the лают street. на улице. Whatever Что it бы это is, ни было, for a в minute, течение 1-2 минут, just сохраняя let глаза go закрытыми, and make a memory. запоминайте, Make a recording создайте в памяти запись того, of что what вы you слышите. hear. Create a Создайте для clearing себя picture for yourself. звуковую картину. Now, keeping your eyes Теперь, closed, удерживая глаза let's закрытыми, add to our hearing давайте picture. добавим к этой звуковой картине картину ощущений. Again, keep your eyes Продолжайте closed. держать глаза Turn your attention закрытыми on your physical и body. перенесите внимание на свое физическое You feel тело. your feet. Чувствуете ли вы свои How you feel on ступни, the floor. как они стоят на полу, Feet curled up. или ваши ноги скрещены и ступни находятся под вами? You feel your legs Как это resting on the ощущается? floor. Вы чувствуете свои ноги, как они лежат на You feel полу your или back на against the стуле? wall. Чувствуете, как спина опирается на Feel your стену? shoulders.
Где ваши плечи? Knees, Подняты или опущены? where's your Где ваша голова? for a В minute? течение минуты или двух. Feel Чувствуйте свое физическое существо. feel what's Чувствуйте то, что касается вашего физического существа. you have Чувствуйте glasses or your одежду на glasses. вашем теле, надеты ли на вас очки, или очки Feel находятся на голове. everything Ощущайте that's все, что можете ощущать Do физически. that for a minute. И продолжайте это делать минуту или две. Lastly, И последнее. keeping your eyes Продолжайте still удерживать closed, глаза закрытыми. let's build Давайте an построим energetic энергетическое ощущение или энергетическую визуальную картину. visual picture. Keeping your eyes С закрытыми closed, глазами feel the почувствуйте space just a пространство couple в centimeters паре from you. сантиметров от вашего тела. What is that space? Как ощущается это пространство? Как пустое, как заполненное, вращающееся, плотное, легкое, Head to toe. от головы до кончиков What is that пальцев. space? Что это за пространство? В паре сантиметров от вашего тела. Осознайте его полностью.
Now continue Теперь feeling your продолжайте чувствовать свое энергетическое пространство в метре от вашего тела. much Это vaster пространство space. намного шире. What do you feel in Что вы this? чувствуете в этом пространстве энергии? Снова Again, smooth, вращение calm, или heavy. спокойствие, тяжесть или легкость. How does Как that? это чувствуется? It surrounds Это you. вокруг вас от головы до кончиков Surrounds your пальцев, arms and your вокруг ваших рук и piece ног. of you is surrounded Каждая часть вас окружена этой энергией. for a minute or В two. течение минуты или двух ощущайте это. Now you have created Сейчас a вы hearing, создали звуковую, тактильную и энергетическую картину пространства вокруг вас. И теперь медленно откройте глаза и посмотрите на пространство вокруг. Возможно, будет ощущение, что появилось что-то вроде пелены, либо тумана, либо вы начнете воспринимать волнистые энергетические линии, соединяющиеся с линиями Вселенной. Это знак, что вы достигли своего тела сновидения. Просто посмотрите вокруг себя, на свою комнату с открытыми глазами, пока ваше зрение, ваш взгляд не вернется в обычное состояние. Выполнение этой практики пару раз в неделю, особенно выполнение этой практики перед сном, поможет вам запоминать свои сны, поможет вам осознавать больше во сне, просто потому, что вы начали осознавать больше в состоянии бодрствования. Так как вы достигли своего тела сновидения в состоянии бодрствования, вам будет легче достичь его в состоянии сновидения. Делайте это упражнение пару раз в неделю. Вы можете делать практику, проигрывая это видео со своего смартфона, отдыхая в машине, во время обеденного перерыва, например. И, конечно, делайте это перед сном. Может быть, это будет лучшее время для вас. И удачи со сновидением. Большое спасибо.